Прогуляться вышел. Дошел до парка. Километра 4, наверное, пешком. Вот, собственно, здесь купальня. Вот такая. Раньше этого не было. Я зимой купался, ходил. Окунулся, точнее, в прорубь. Ну, в общем, без всех этих удобств. Вот, здесь же вот такая вот стеночка есть. Одежду, там полотенце повесить. А это заныривать трап такой. Главное сейчас не съехать самому там в одежде. Он довольно такой под наклоном идет и скользкий. Вот, значит. Ну, а я сейчас в лесок дальше пойду. Костерок пожечь. Что дальше будет интересно, поснимаю. В общем, решил еще один диск. То есть, какой диск? Коробок спичечный, в общем, закинуть просто его в парафин, в расплавленный. Вот, и полностью пропитать со спичкой вместе. Вот, и проверю сейчас. Закину под лед. Да елки. Пропитаю водой его. Намочу. Вот, и как он после этого будет гореть. Зажигаться, вернее. Ну, в общем, он там внизу горит, коробок, и потихонечку поджигает. Сушит и поджигает то, что сверху. Дрова мелкие. Все сырое, еще добавок ко всему со снегом. Но, как говорится, безвыходной ситуации не бывает, когда человек знает, что делает. В общем, взял с собой еще чайку бахнуть, короче, в термосе вот здесь. Импровизированный такой стол. Сейчас горяченького. У костра. Сегодня прохладно. Где-то -2, наверное. -2, -3, так. Снег не тает, в общем. А тут полный порядок, вот уже все. Раскочегарено. Вот, за это дело надо выпить. Здесь у меня сахар энергию восстановить.